ошибся, не вечный затишь. Погнали нахуй! Ёбаный в рот! Я отъебался. Шаш. Ну не надо, ну не стукать! Лаудин! Как всегда, посрать приспичило. Привет! У тебя нет веревки, ты... Зачем? А ты угадай. Я тоже так умею. Али! Теленок ему покажет. Это тебе не за поделки искать. Внимание! Смерть! Пыля! Так, сейчас отсюда вылетит птичка. Деда, наклони голову. Нет, в другую сторону. Нет, в другую сторону. Возьми-ка в руки баранку. Нет, в другую сторону. Да ты заебал! Помоги мне. На крыльце еще ведра. Деда, можно я сниму друзей? Что, блядь? Давай, снимай, но я хочу, чтобы потом все увидели, какой я прыгучий сейчас. Кузя? Когда ты вырастешь, то сможешь всем показывать свой писюн. Тогда сделай старательное лицо. Вот так. Блядь. Дядя Шнюк, давайте я сниму вас на память. Детитки. Кук. А во что мы будем играть? В доктора. Вот это ништяк, блядь. Вот вам лекарство от простатита. У Лунтика и генерала Шера родилась дочка. Вы должны разбиться на пары и разбиться на стары и всасать на тупитанам. Как приятно слушать, да. Хули ты мой? Моё! Какие жадные! Мать, иди в жопу отсюда! Ёб вашу мать, сволочи поганые! Ты мне жизнь отравляй! У тебя есть дома ружьё? Вы мне есть мешаете! Самые красивые крылья у меня, они мне... А то, блядь, гулять невозможно! Баба-каба, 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 баба-каба! Чего тебе надо? Мы боимся гусениц? Да, они пизди, и мы можем стать такими же. А мы не хотим. Это же не заразно, анзазно. Это у Шершуля болезнь, геморрой. А у них? Ну? Просто плохое настроение. И если вы не хотите быть такими, то и не хотите быть такими, то и не будете такими. Здрасте, как Лунтик? Иди нахер, мальчик.